Сегодня третий день работы. Установили топочную дверку. Топочную дверку мы устанавливаем на туннель. Из нержавейки туннель. И прокладываем базальтовую вату по кругу. Также каждый ряд, через ряд мы армировочную сетку вот такую. Вот так она выглядит. Кладочная оцинкованная сетка очень хорошо подходит. Завтра будем перекрывать топочную дверку и выкладывать внутреннюю часть топки. Продолжаем работу. Будет здесь каминопечь с духовкой.